впереди. И, вы знаете, вот эту песню петь очень легко. Эта песня была написана как посвящение детскому фестивалю «Попутного ветра». Песня так и называется «Попутного ветра». Давайте первые два слова уже выучим. 3-4. Попутного ветра. Вот как вот ритм будет, вы прям вставляете и все. Договорились? Так, ритм мы умеем, да? Ритм всегда идет на вторую ноту. Вот, мы сейчас вас научим петь, ритм держать. Молодцы, улыбаемся. Корабли уходят из войны, что ты молвишь шторма и штиль. Пожелаем доброго плавания, пожелаем всем вновь покинем, что ты дальние страны берега и походы нас